Здравствуйте, дорогие дамы и господа. Всем привет! Мы очень рады вас видеть на нашем чудесном подкасте. Подкаст! Видите, Живой джингл. у нас уже появились свои фишечки в этом чудесном деле. И мы сразу будем приступать к чтению ваших комментариев и вопросов. Вопрос первый. Ксения Смирнова. Здравствуйте, Ксения Смирнова. Привет. Пишет такое дело нам. Хочется услышать полную версию историю Вовы про Новый год, Новый год. История Вовы про Пашу. Но главный герой там Паша был, да? Да. Стоит ли полную версию, это как думаете? Ну, ты крепись. Как бы так, это сдержанно. Ну, хорошо. Как вы могли догадаться, было это под Новый год. Даже не под Новый год, а непосредственно 1 января. Да, сам Новый год встретил каждый из нас в кругу семьи. Мы в разных компаниях отмечали. А на следующий день, как-то созвонились ближе к вечеру и решили так собраться. Собираемся. Уже, конечно же, темно, так как все до обеда спали. Все встречаемся, да? Но Паша, как бы вам сказать, уже немножко такой был веселее, чем мы. Не ложился еще. Либо, да, он так похмелился Потому что элегантно, либо не ложился. Я либо работал устал. новогоднюю ночь. Я озвучивал новогодние мероприятия. Вот как было. Понял. И Значит, поэтому это мне просто было трудно. утомление Да, такое это мне было, было да. тяжело, да. Ну, настроение у всех, конечно, хорошее, новогоднее. И решили мы, продолжить, естественно. 1 января, пойти к Володе, на доедалке. Да. Решили ко мне, затариться в магазине напитками и едой. Хотя нет, еды, наверное, дома завались было, как и всегда 1 Новый год, января. только да. напитки. Поэтому Какая только там напитки. еда? Только напитки. Вот они как раз кончились. Да. Заходим мы, насколько помню, в Магнит, да, магазин. Паша уже тогда что-то стал напевать. Напевал он, собственно, история-то вот про что. Новый год, Новый год. Это припев песни, можете найти в интернете. Группа Кеды называется. Песня новогодняя, по-моему, называется. И это припев песни. Там, Новый год, Новый год. Ешь и крой с конфетти, там что-то. Чупа-чупы с шампанским. Шампанским, Паша помнит. Еще бы. Новый год, Новый год, можно спать под столом и в салатах валяться. Точно. Но Паша периодически повторял только вот эту фразу. Причем такой бас был и как-то нетипично для Паши. Паша любит, сами знаете, высоко петь. А тут он просто так ходил. Новый год, Новый год. Новый год. То усиливая, то вот это так. По чуть-чуть так это. Потом, когда у него в руках То форте, то пиано. у него Да. появилось 2. Это еще будет. Мы зашли в магазин, как-то все по-быстренькому. Что там скромничать. Взяли пивка, наверное, там что-то еще, продолжать отмечать. Паша где-то потерялся, но я слышу только звуки по магазину. Новый год, Новый год. Значит, Паша где-то рядом. Но Паша где-то рядом, да, эти ряды. Мы уже стоим на кассе, ждем там, Паш, ты скоро, Новый год, Новый год. Вижу, выруливает откуда-то. С бутылками вина, по-моему. 2 бутылки красного вина, да. Полусухого. Господи, наконец-то. Перед Пашей еще народ был. Думаем, сейчас еще лишняя очередь. Да. Паша стоит дальше, напевает на на кассу, на прилавок. Вот эти Там было бутылки. так. Баба! Не, там. Новый год, Новый год. Ты эти подробности помнишь? Новый год, все напевает уже. Вроде всем сначала весело, но что-то продавщица то ли уже запарилась такая. 1 января. Ей уже не интересно. Она, наверное, такого насмотрелась, за целый день, вот таких веселых людей, да, что уже как-то не очень весело. Очередь подходит, Паша напевает, Новый год, там, где карточка, там, лазит, наличка, да елки-палки, там, давай уже, Паша, расплачивайся, продавщица нервничает, все как-то вырулили. Дальше шли до моего дома, Паша все пел Новый год, потом мы пришли домой, стол, накрыли поляну. Так чудесно. А то, что было дальше, вы Паша узнаете- как-то резко так сказать, его развезло от усталости. И он как-то Он сам бы нам об этом уснул. сказал, если бы его не развезло от Да. усталости. В общем, Пашино вино мы допили без него. Вот. Это стихи. Это припев, может, новой песни будет. Очень грустная песня, да. Да.
Ну, вот такая, Собственно, такая особо не история, но вот такой был Эпизод. да. А мы в итоге хорошо посидели. Офигенно. Да, и с тех пор мы периодически вспоминаем вот эту вот фразочку. Новый год, Новый год, Новый год, Новый год. Все, вот такая вот история, дорогие наши зрители и слушатели. Спасибо вам за вопрос, который поднимает воспоминания. Поностальгировать, да, задавайте вспомнить ваши эти... вопросы. На самом деле очень много вопросов, которые как-то так или иначе касаются вот этой тематики нашего такого прошлого, удивительного, интересного. Вот как раз следующий вопрос от Владимира Перехрестюка. Привет, Вова. Вов, привет. Всего тебе хорошего. Спасибо за вопрос. Итак, говорил мне отец, говорил мне мать, не надо, сынок, пиво с водкой мешать. Откуда фраза? Интересно ее происхождение. Только лишь ради рифмы или есть какое-то прошлое? Ну, на самом деле, мама мне, конечно же, такого не говорила, но батя мой, вот он такие фразочки, это в его стиле как раз... Да, это, батя может и похлеще. это как раз, да, это... Послужил источником вдохновения. Вовка не даст соврать, но это на самом деле... Ну, это тоже история. Я после работы, очень усталый, пришел домой, ну, как бы измотанный, а утром мне батя сказал, что вот не надо, сынок, пиво с водкой мешать. Вот следующий вопрос от Марины Чернышовой. Привет, Марина. Марин, привет. Мне нравится. Заявка сразу. Я иду домой. Запишите мне в зрители. И вопрос, как там поживает мой ковер. Про ковер это, наверное, Дмитрий Михайлович расскажет, как там ковер. Живой. Моль съел его? Нет, там уголок маленько загнил, но ничего. От влаги сырости. В общем, для тех, кто... Мы же находимся в подвалах всегда, оно все отсыревает. Вот, на самом деле, Маринин ковер нам очень сильно помогал много раз. Мы его часто используем на концертах. Он кладется под барабаны, чтобы барабаны не разъезжались, ну, чтобы барабанщику было мягко и комфортно. Вот, про «я иду домой». Вот опять «я иду домой». Ну, есть у меня такие странные привычки, да. Насчет «я иду домой». Тоже очень долго работали. Очень, очень дружно мы где-то, наверное, скорее всего, мы в ДК здесь какое-то у нас было тяжелое мероприятие. И я очень усталый, вот такой очень усталый, шел домой. И как раз вот это вот повторение какой-то фразы, оно мне в голову засело. И когда я уже от Дома культуры пешком дошел домой, я уже в целом сочинил припев этой песни. Там «Я иду домой, мне все по барабану, я иду домой и улыбаюсь странно». Вот. Собственно... Со мной все отлично, все. Да, и все окей. Окей. Вот, ну, и, собственно, я, конечно же, пришел домой, не помню, к кому именно домой я пришел, но пришел, вот, и так вот появилась вот эта песня про «Я иду домой». Я просто усталый, шел домой, какие-то люди вокруг, а мне... Все по барабану. Да, мне было все по барабану. В общем, спасибо, Марин, за вопрос. Так, пишет нам Александр Филиппов. Александр Филиппов, спасибо вам за комментарий. Привет. Привет. Хотелось бы стрим с донатами, чтобы пить пиво, почесывать пузо и слушать стук колес. А с донатами в какую сторону? Нам бы очень хотелось тоже с донатами. Номер карты мы прикрепим. Ты предлагаешь нам доплачивать за то, что нас смотрят. Да. Потому что, смотри, он будет пить пиво, почесывать пузо и слушать нас. А мы ему такие: да, Сань, слушай. Вот тебе еще на пиво. Вот, ну, про стук колес. Ну, как В прошлом подкасте мы уже коснулись этой темы, мы уже рассказали, да, напомним, что это, наверное, самая, сложно сказать, старая, ну, древняя песня за всю историю нашего коллектива, вот, с самой большой историей, вот. Ну, что вы смеетесь? Ты что-то гавкнул-то? Что я гавкнул? Ну, ты что-то самое. Вот видите как, вот видите, дорогие зрители, как приходится вообще, в каких тяжелых условиях. Водички попьем сейчас. Как тут вообще не пить после этого воду? Пейте воду. Вот. Это не реклама, кстати. Да, мы даже не покажем какую. Минеральную. Да, мы сегодня будем пить. У нас нереально жарко. Не знаю, по нашим лицам видно, что мы прям блестящие. Прикуривай, да? На самом деле, по ощущениям, сейчас как в московском метро, на станции метро Комсомольская в пятницу вечером, когда ты вот так вот в жару ползешь до своей электрички. Вот. Про стук колес как раз. Вернемся к стуку колес. Это действительно старая, очень хорошая песня.
Нам всем она очень нравится. Мы в прошлом нашем подкасте рассказали историю этой песни в целом, про то, как мы ее в школе сочиняли, как мы ее играли, как мы ее делали. И как раз сейчас, дорогие наши зрители, мы предлагаем вам вместе с нами послушать эту песню. Те, кто ее слышал, ставьте лайки. Те, кто не слышал, пишите комментарии, нравится вам эта песня или не совсем. Вот мало ли вдруг. Но нам она нравится очень-очень. Поэтому мы предлагаем вам эту песню вместе с нами послушать. Вспомним. Ты уезжаешь завтра в дом. Я буду долго ждать тебя. Пусть уезжаешь, помни, я люблю тебя. Но сейчас услышу я стук колес, пустой вагон метро, опять закрыты двери. Стук колес, понять дано, понять, во что ты веришь. Пустой вагон увозит в дом. Я снова буду ждать тебя. Пусть уезжаешь ты к другому, а как же я? В который раз услышать нам стук колес, пустой вагон метро, опять закрыты двери. Стук колес, понять дано, понять, во что ты веришь. Стук колес, пустой вагон метро, опять закрыты двери. Стук колес, понять дано, понять, во что ты веришь. Классная песня. Браво! Вот, послушали мы песню про стук колес вместе с вами. Вспомнили, даже немного взгрустнулось. Каждый свое вспомнил, естественно. Да. И я не знаю, сколько раз мы вообще в жизни играли эту песню.
очень сложно сказать. Она, Одна из часто исполняемых нами песен. Несмотря на то, что она такая, ну, достаточно старая, мы ее играем практически всегда, Не знаю, практически вообще на всех всегда по мероприятиях. И она всегда заходит, всегда в кайф, всегда весело и приятно. Вот, спасибо вам за вопросы, спасибо вам за комментарии. Не останавливайтесь на достигнутом. Можно писать по 2 раза, по 3 раза комментарии. Это приветствуется. Во-первых, Вот. нам же надо понимать, что мы будем слушать в следующем подкасте. Вот, обязательно пишите нам. Вообще, в целом, общайтесь с нами. Нам очень-очень это нравится. Спасибо вам. Мы желаем вам продолжать. Счастья в этом мире большом. Вот, следующий комментарий. Пишет нам Маргарита Васильева. Привет! Маргарита? Привет. Про песню «Формат». Песня «Формат» у нас вышла на альбоме «Острая тема», если я ничего не путаю. Правильно. Все правильно. Вот, она была такая, как противопоставление всему, что на тот момент творилось вокруг. Ну, просто, видимо, я находился в таком состоянии, что вокруг меня все загоняло меня в какие-то рамки, все хотели, чтобы что-то сочинялось такое более форматное, где-то там говорили, вот, надо по попсовей, там, вот, надо, там, кто-то говорил наоборот, и мне это все жутко надоело. Я решил сделать такую песню, в которой свое личное мнение высказать о том, что нет ничего лучше, чем выходить за рамки этого формата как раз. И вот эта песня, она как раз о том, что не надо себя жестко ограничивать какими-то форматами, особенно если это дело касается творчества. Творчество – это все-таки посыл из того, что у тебя внутри, на выход, и загонять это в какие-то жесткие рамки, я считаю, что это глупость, и не надо этим заниматься. В общем, занимайтесь творчеством, друзья. Вот такой вот ответ. Офигенно. Я просто похлопаю. Благодарю. Пишет нам Илья Яковлев. Привет, Илюха! Илюха, здорово. Привет, Илюх. О, прикольно. Ребят, привет. Расскажите в следующем выпуске самый комичный случай, связанный с группой, и самый трагичный. На самом деле, случаев у нас трагичных, кстати, было вообще очень мало. Слава богу. Да, к счастью. И про это особо, нечего даже сказать. А комичных случаев там помимо Новый год. Вот просто очень много. У нас постоянно каждое мероприятие, Кстати, у нас что-то происходит. Вот насчет самого комичного случая, на мой взгляд, опять же, один из. Вот в следующем выпуске самый комичный. Вот этот выпуск и настал, я думаю. В общем, ехали мы в город Петрозаводск. На огромном международном классе фестиваль «Воздух». Там Хим, Расмус, такие все. Серьезные коллективы. Расмус. Расмус, да. Да. Но Хима не было. Хима не было? Не было. Блин, почему его не? Почему он не приехал? Не знаю. Там же вроде было заявлено. Ну ладно, ладно. финны, да. В общем, ехали долго. История. Вот. Приехали. Через борщевики, через Там поля. такая тема. Надо сказать, если, Лёх, ты это не забыл, да, что предыстория. До того мы группой, например, ездили на нашествие, да, выступали, и других посмотреть, и себя показать, как говорится, да. И заблаговременно там собирали вещи, разумеется, с ночевкой, палатки, спальные мешки. Я про это хотел сказать. Да. Да, давай, вот, все это собирали. Да, у нас Да. полная машина вещей, теплых, потому что знаем, что ночи холодные, и мы готовились спать на территории фестиваля в палатке. Да, это конец июня, да. Да. Но мы не знали, что в Карелии... Даже 19-го мы выехали, да? Да, что в Карелии очень-очень холодно ночью и очень-очень тепло днем. То есть люди выходят на работу в шапках, в шубах, на обед уже в город идут в какую-нибудь столовую, футболочки в сланцах, и вечером опять уходят домой, опять в шубе, в шапке. То есть не про нас, почитать интернет, информацию какую-то проверить. За 1000 километров на север едем, да так же, как у нас, плюс-минус. Палатка там, я-то главное в машине, а вы там как-нибудь переколдуетесь. Там ночка 8 часов. Ну и приехав туда, каково же было наше удивление, что сказали, говорит, вы можете, пожалуйста, спать на территории фестиваля, да, но просто вы не знаете, что очень холодно. Но мы сами приехали очень рано. Но мы утром приехали и офигели. Градусник показывал плюс 6. Ну да, либо конец июня. Да. Плюс 6. Там просто сам факт, мы еще добирались туда какими-то путями, еще что-то нас навигатор повел какими-то там тропами медвежьими, да. Вот, мы приезжаем туда, на это поле, открываем двери из машины, и просто такой иней, холод,
что делать, как вообще, как Да, вообще и с этим сразу быть? же, сразу говорит, ну все, в палатках не вариант, вообще не вариант. Надо где-то искать Надо искать жилье. место для Либо дислокации. гостиницы, либо какое-то жилье там квартиру там Квартиру на снять сутки, там. посуточно. Да, все. Ну, занялись в телефонах, в планшете. Да, надо было это делать заранее, до выезда. А так как это фестиваль огромный, международный да. фестиваль, все, естественно. Наспех, гостиницы, квартиры, все сняты. Да. Что делать? Продолжаем поиски. Вот. Ну, надо На еще, Авито, да, надо где-то? еще было покушать, съездить. Все, мы съездили, нашли где-то там по навигатору какой-то Кафешку. фастфуд какой-то мы нашли, надо было просто хоть что-то закинуть. Вот. И в итоге, я не помню, кто нашел вот это объявление. Ну, кто-то нашел, С нами но, же по-моему, Лёшка звонил Гришин я. едет. Да. С нами же Лёшка Гришин Лёха ездит. Гришин, Кстати, да. привет, на планшете Лёхе Гришину. Лёх, привет. Искал и нашел какой-то вариантик, да. Да, Давай сказал, что наберем, давай. Все, да, есть квартира, свободно. Если вам на сутки буквально вот, то, пожалуйста, без проблем. Давайте созвонимся, встретимся там, ну, сказали адрес. Все, мы... Вроде бы, слава богу, что-то Да, нашлось, да? но там как бы такого барачного типа, как бы... Да, ребят, есть только Квартира. вариант барака. И как-то вроде так это настроение, блин, барака. Это после телефонного разговора было. Я парням рассказываю, Да, да. и сам что-то все так это... Мы сидим, мрачнее и мрачнее, ребят, ну понимаете, вот один такой вариант. Вот, и только квартира. Барачного Придется типа. жить в бараке. И пауза такая вся. Пауза что-то. Ну и тут Леха. Опа! Опа! Жареные раки! Приходи ко мне домой, и я живу в бараке номер 5. Что-то разрядил обстановку, ржач на все кафе начался. У меня вообще там истерика, слезы. Ну вот это вот, Все-таки ладно, поехали смотреть эту это вот была квартиру, да. трагичная часть, да, я так понимаю. Нет, мы реально подъехали на это место. Ну, приехал, ну реальный барак, Барак, деревянный, такой ё-моё. старый. Деревянный, причем покосившийся. Ну, как бы, ну а что делать-то все? И кто пошел-то смотреть квартиру? Я и Леха Гришин. Да, вот с Лехой пошли. Да. Мы стоим, что-то на нервике, думаю, ну все, сейчас что, значит, там удобство во дворе, может быть, где-то там же в ведро придется там свои дела делать, что-то все, ну, может, там ни воды, ничего. Ну вот, я не такой. И мы такие, я встретил. Нет, наоборот. По-моему, они наоборот. разводить нас Да, начали. А, мы Точно. прикольнуться Да, решили, да, что такие там вообще ребята. кошмар. Ну, а чё Поехали делать-то отсюда, будем? да. Типа, все, давайте, выгружаемся. Ну что там, что как? Ну, сейчас увидите. Сейчас да, увидите, типа. это, конечно, да, это надо видеть. И мы такие катули свои берем, идем с опущенными лицами. Заходит, открывается дверь. И вот тут уже получается самое, вот, Самый комичный. комично. случай, То есть там такой ремонт. Там так, я не знаю, Версаль, Лувр, там все что угодно. Но то, что вот внешняя оболочка вообще не соответствует тому, что было там. Чуть ли не там не унитаз с биде. Там все электронное, электрическое, вообще. И плюс как-то на кухоньке такие печенюшки, вазочки, конфетки, типа, как будто готовились к нам, я не знаю. да. Снаружи реально мы вот приятно барак офигели, бараком, да, а и, там внутри. Сразу до концерта Все быстро хорошо закончилось. спать. Потому Да, что до у концерта, всех, естественно, видимо, да, нервы, надо да, было и мы все поспать. что-то. Плюс еще дорога была длинная. Еще у меня день рождения был как раз в этот день. На следующий день. На следующий? На следующий. Ой, вообще, то есть, вот этот был действительно комичный и одновременно самый трагичный, да. Поначалу трагично, но в итоге комично. Вот, в общем, Илюх, действительно интересный вопрос, спасибо. Вот, поехали дальше. Вспомнили, да. Пишет нам Алена Комиссарова. Привет, Ален. Ален, привет. Привет. Кто у вас на барабане сидит? Это ваш талисман? Дмитрий. Я думаю, что этот вопрос все в первую очередь к вам адресован. Это мышь, зовут его Шлепок. Это он как раз Назвал пришел меня. вместе с Димоном. На самом деле, да, это со школьной группы еще. Он со мной, я сюда его принес. Имя ему дал наш гитарист Виталий Торлецкий. Виталий, привет, если смотришь. Если там средства. Да, вот. Сейчас я гляну, что-то. Ну-ка, чтобы во всей красе. Шлепок в фокусе. Не очень Не в очень фокусе, фокус. на самом деле, да, ну да ладно. В общем, На нем написано «Металлика». в общем, да, как бы со школьных лет он со мной. Все группы, все коллективы. Он как бы раньше даже я его возил на концерты, потом перестал, потому что на него часто покушались, особенно Да. дети. Стремно было, Я реально. как бы, да, я боялся потерять его, поэтому теперь он сидит на месте и все. Никому его больше не показываю, только на видео. Вот, в общем, Эксклюзивно. да.
На нем написано «Металлика». Да. Привет. Но я не знал, что ты шлепок. Вот, интересный вопрос тоже. Следующий от Алены тоже вопрос. Кто инициатор создания группы? Признаюсь честно. Как вы пришли к такому решению создать группу? И кто в группе занимается главенствующую роль? Паша говорит, я шел домой и решил создать группу. Ну, на самом деле, нужно сказать, что мы все, еще раз повторимся, потому что мы частично уже этой темы коснулись, истории группы. Если кто-то что-то какие-то подробности будет вспоминать, по ходу перебивайте меня и договаривайте. Так, стоп. Ну ладно, все. Вот, собственно, мы все так или иначе друг с другом уже играли и до интры. У нас была группа Сон Разума. Мы с Владимиром в ней играли очень успешно. Тоже ездили по разным там городам. С кучей всевозможных историй. С кучей всевозможных историй. Причем, действительно, историй там было очень много. И таких прям... То есть, ребят, как бы сами понимаете, что спрашивать надо не про интру, а про Сон Разум. Да, если кто касается собственно, истории. там отчасти название, оно несколько характеризовало, да, что происходило в этой группе. Полное отключение, да? Да. Вот, то есть мы уже как бы с Вовой уже задолго до интры как бы сотрудничали. Потом так получилось, что наши дороги на какое-то время разошлись. Он играл в Союзе Аполлония. Вот, потому Тут что я уже пришел. мы уже начали, да. Потом познакомились как раз с Алексеем. Он на басу вообще не играл, но он делал такие прям очень резвые успехи в плане бас-гитары, что... А у нас как раз басиста не было, и надо было вот... И Леха вот как пришел, так и вот... И не ушел. И хочется верить, что так и остался. И так и будет с нами вместе. Вот. Через какое-то время... То есть, все равно состав Сна Разума он был вообще... То есть, это, наверное, самая такая из торжокских коллективов группа, в которой переиграли вообще, наверное, все. Вот все, кто вот такие более-менее музыканты, они все так или иначе касались этого творчества. Вот. И через какое-то время пришел к нам Дмитрий. Тоже с определенными историями. О, кстати. Ну, а вот, кстати, прозвучал вопрос именно про интро, а какой год все-таки создания интро именно? Сон Разума понятно, да, там сначала нулевых, и я дальше как бы всё это пытаюсь, менялось. я как бы пытаюсь к этому подойти. Вот, то Я есть... еще хочу про много музыкантов. Что был такой случай, мы ездили куда? В Тверь. Был такой клуб «От заката до рассвета». Вот. И... Алды помнит. В нем организатором был Александр Бобровский. Саш, привет. И мы, попав туда первый раз, играли... С кем мы играли на барабанах? Кто у нас был на барабанах? Тим, наверное. Тим привет. Орел, тоже привет. Вот. Потом на следующий раз мы приехали, с нами был на барабанах Александр Наумов. А не Толян? Нет. Сань Наумов, потом был Толян, это третий раз. Мы каждый раз, а потом Димон. И каждый раз мы приезжали с новым барабанщиком. И Саша спрашивает, Бобровский, Кто следующий, да? говорит, ребят, у вас в группе все музыканты знают ваши песни? Вообще все. В городе. Да. Тем более, во-первых, барабанщики это всегда как бы редкость. То есть группа ищет всегда барабанщика в основном, потому что, это, да. А так получилось, что у нас как бы не А у вас стоял барабанщик? Он вопрос. говорит, у вас что, в городе Но он одни не знал, что барабанщики? Торжок кузница барабанщиков. Да, кует, так сказать, кадры. Ему каждый раз с новым барабанщиком, каждый раз с новым барабанщиком. Вы что, у вас? А у вас главное, ладно с новым барабанщиком, так они все знают всю программу всегда. Вот это, говорит, было очень увлекательно. Вот, это как раз вот эпизод Сна Разума. И просто играли мы такой прям hard and heavy, то есть такой прям музон. А потом что-то в один прекрасный момент решили все поменять. Вот, прям, чтобы вот с чистого листа, потому что, как бы не то, что надоело, просто захотелось чего-то нового. И поступило предложение изменить и название, и полностью отказаться от старого репертуара. Вот, правда, забегая вперед, скажу, что какие-то песни старого репертуара именно Сна Разума, как раз «Стук колес», например, они потом плавно перекочевали. Но она получается одна. Мы еще «Качай железо» какое-то время играли. Да. Вот. Поиграли мы буквально пару лет втроем и осознали, что нам чего-то не хватает. Решили прописать хотя бы на студии клавиши. Попросили из соседнего коллектива Владимира
как бы мы решили, что мы к нему обратимся. Ну, и, собственно, он нам записал сначала 2 песни, потом еще 3 песни. Потом как-то так случилось, что мы вместе... по-моему, ты как раз сам и предложил, типа, ребят, может, я с вами, типа, съезжу, а что-то там нам то ли ехать не на чем было, как раз у нас машины, что-то с машиной как-то, было. да, поехали на концерт. Да, и поехали как раз... в Твери, от заката до рассвета. Да, от заката как раз до рассвета мы поехали, и вот можно считать вот тот концерт первым с Владимиром. Ну, а потом уже пошли там и нашествия сразу же, буквально через там маленький промежуток месяца. времени, да, пошли нашествия и куча-куча других разных интересных, замечательных фестивалей. Вот, ну, собственно, вот с того момента можно считать, что мы вчетвером играем вместе и, получается, тьфу-тьфу-тьфу, и не собираемся никуда, да, я тут по барабану постучу, вот, не собираемся никуда расходиться. В общем, все постучали. Вов, ну ты постучи тоже, что? Я погладил. Мы все постучали. Вмятину оставили. Ну, в общем, собственно, вот такой вот очередной экскурс в историю нашей группы. Я думаю, что мы на этом не будем завершать историю нашей группы. Вот и как пишет Наталья Филатова, ура, да-да-да. Вот, спасибо Наталье Филатовой. Привет. Привет и ура. И ура. Ну, собственно, наверное, на этом мы будем завершать. Сегодня все, да? Да. Ну вот, на сегодня все. Мы говорим вам огромное спасибо за ваши комментарии, Вообще за классно, ваши да. вопросы. Нам очень интересно. Мы сами вспоминаем, мы сами какую-то ностальгию ловим. И вообще это все очень здорово и хорошо. И слушаем В общем, песни. Да. В общем, вы продолжайте нам писать, продолжайте нас о чем-то спрашивать, о песнях, о материале, о нашем творчестве, вообще о нас в целом. Это очень приятно нам. Спасибо вам за это огромное. Ну и на этом, наверное, мы будем с вами прощаться на сегодня. Все комментарии мы обязательно ответим на все ваши вопросы и комментарии. Просто мы для себя выбрали такой формат, чтобы это было где-то плюс-минус полчаса времени, чтобы это было достаточно, Недолго. недолго, да, потому что больше это уже... И нам как бы здесь жарко, и уже и домой пора. В общем, спасибо вам огромное. До новых и радостных встреч. Все, Пока. всем пока. Удачи. До встречи на следующем подкасте. Все, спасибо.